Здравствуйте, меня зовут Ястребова Александра, я психолог, консультант детско-родительских отношений. И тема сегодняшней нашей встречи — подготовка семьи к рождению второго ребенка. Тема не случайна. Мы привыкли к тому, что к первой беременности родители достаточно тщательно готовятся. И вторая беременность тоже вызывает ряд вопросов и страхов, которые я сегодня помогу вам каким-то образом разъяснить, помочь в подготовке ребенка, посмотреть, на что нужно обратить внимание до родов, посмотреть, на что обратить внимание в период адаптации, в первые месяцы после родов, посмотреть, как можно помочь себе. Безусловно, мой самый интересный метод, которым я часто работаю с детьми, это чтение литературы детской на определенную тему. И в данном случае вы тоже получите к видео список детских книг, которые вы можете прочитать с ребенком. Эти книги помогут вам посмотреть, что тревожит вашего ребенка, помочь разъяснить ему какие-то аспекты. Поэтому обратитесь, пожалуйста, к этому списку, он обязательно будет. Значит, начнем мы с того, что какие бывают чаще всего у родителей страхи. Первый и самый важный страх, что я не буду любить своего младшего ребенка точно так же, как люблю старшего. Это самый популярный страх, и, как правило, он снимается при рождении второго ребенка. Вы даже уже со временем совсем забываете о том, что вы этого боялись. Второй по популярности страх — это мне не хватит на всех внимания, не хватит внимания на старшего, он будет обделен, я буду полностью погружаться в младшего, мне не хватит времени на себя, мне не хватит внимания на себя. Это тоже такой комплекс, который решается путем организации, логистики, путем перераспределения каких-то обязанностей, которые ранее были в семье. И самый большой страх, занимающий тоже третье место, это ревность между детьми и агрессивное поведение старшего. Для того, чтобы снизить эти страхи, для того, чтобы помочь, начинать нужно адаптацию примерно в третьем триместре беременности. Максимально любые какие-то очень серьезные изменения в жизни ребенка старшего нужно постараться провести раньше, чем за 3 месяца. Например, что относится к этому? Например, если у вас старший ребенок еще был на груди, или у него была соска, или он спит еще с вами вместе в одной кровати. Вот эти все отселения в свою кроватку, отселения в свою комнату, да и в целом, если у вас намечается какой-то переезд, это все лучше сделать ранее, чем за 3 месяца до беременности. Почему это так важно? Потому что уже ближе к самим родам ребенок будет чувствовать стрессовую ситуацию, напряжение, тревожность. Плюс может сработать: меня отселили в другую комнату, потому что родился братик или сестренка. Этих вещей важно избежать. И если уж у вас не получилось так сделать, после родов подождите 3 месяца и после этого начинайте вносить в режим ребенка вот такие важные изменения. Это касается и садика в том числе. Если у вас есть возможность отложить поход в садик, это тоже лучше сделать. Значит, о чем еще важно? Самый важный, тоже часто задаваемый вопрос: когда же сообщить ребенку о том, что будет пополнение в семье? Здесь нужно выбрать некую золотую середину. Безусловно, страшно, если что-то случится. Мы все люди, у нас может что-то пойти не так, а ребенок уже в курсе, как ему это рассказать. Именно поэтому лучше сдержаться и дождаться какой-то середины, где-то примерно срока. Например, для детей до 3 лет лучше сказать, когда уже видны у мамы какие-то физиологические изменения. Для детей постарше можно сказать и раньше. Почему следует не дожидаться критических уже каких-то сроков, когда вот-вот уже ребенок появится на свет? Потому что так или иначе вся семья начинает немного жить уже другими интересами. Родители так или иначе сидят и беседуют на тему, что вот скоро что-то изменится. Мама может по телефону, вдруг разговаривая с бабушкой, принизить голос и что-то там ей нашептать. Ребенок чувствует, что что-то происходит, но он не понимает, что происходит. И это повышает тоже уровень тревожности. Для того, чтобы не дожидаться повышения этого уровня тревожности, лучше в какой-то момент посадить ребенка вечером, например, в какой-то очень приятной обстановке, оба родителя, и очень кратенько, не вдаваясь ни в какие подробности, сказать, что в нашей семье скоро будет пополнение, у нас скоро родится малыш. Дальше
Дальше вы не ждите какой-то острой радости или еще чего-то. Ребенок вам может это не выдать. Более того, надо дать ребенку какое-то время переварить эту информацию, и он может несколько дней, даже недель не задавать никаких вопросов. Если вопросов так и не последует, я предлагаю лучше инициировать разговор. Например, вы проходите на улице где-то и видите коляску, и можете сказать: вот ты знаешь, что вот скоро мы с тобой тоже будем так гулять с коляской. Почему это важно? Бывает, что мы, взрослые, сказав ребенку какую-то новость, думаем, что он сразу ее принял, понял вообще, что его ждет, что происходит. Иногда это бывает не так. Бывает, что ребенок вообще в этот момент был в каких-то своих мыслях. Бывает, что он вообще не понял, что такое значит, что у него будет малыш. Все же зависит еще от возраста. Но при этом я вам советую не сводить все ваши беседы, всю вашу деятельность к тому, что скоро появится малыш. Можно просто периодически об этом напоминать. Участить подобные разговоры уже ближе к родам, наверное, недельки за 3, можете участить количество этих разговоров, действительно рассказывать побольше, что вот малыш скоро будет, скоро мы там будем с малышом гулять, скоро мы с малышом будем играть или еще что-то. При этом, когда вы будете рассказывать про малыша ребенку надо рассказывать обязательно, особенно если у вас в окружении не было никогда младенцев. Я вам искренне рекомендую найти либо друзей с ребенком, либо найти видео в интернете, фотографии, и обязательно показать новорожденного младенца ребенку. Для чего это надо сделать? Большинство детей представляет младенца как куклу, что вот она такая же красивенькая, ровненькая, вот такая вот куколка. А домой приезжает младенец, который иногда у детей вызывает вполне откровенную реакцию: «Мама, фу, что это такое вообще, что это?» И для того, чтобы ваше материнское сердце не ранило вот такое вот отношение старшего ребенка к младшему, я вам искренне советую заранее показать и рассказать, как вообще младенцы выглядят. Также не поддерживайте фантазии старших детей на тему, что вот у меня будет братик, вот сейчас вот он приедет, я буду с ним играть, мы будем с ним катать коляски, играть в мячик. Нет, сразу рассказывайте, что маленький младенец это ребеночек, это некий инопланетянин, который вообще еще не умеет ничего не делать, он лежит, он кричит, и с ним, чтобы играть, нужно, чтобы прошло какое-то определенное количество времени. Тем не менее, вы можете с детьми старше 4 лет попробовать пофантазировать на тему, как себя будет вести старший ребенок с младшим. В этом возрасте уже хорошо начинает работать стартовая фантазия, и, соответственно, через подобного рода разговоры вы можете передать ребенку свои ожидания, как вы ждете, чтобы старший себя вел. Но при этом, конечно, не передавливайте, но помечтать об этом достаточно полезно. У ребенка старшего может возникнуть масса неудобных вопросов. Будьте к ним тоже готовы, особенно в возрасте почемучек. Ребенок будет задавать вопросы: а как ребенок в животике кушает, как он там ходит в туалет. Смело отвечайте на эти вопросы без каких-то широких подробностей, но у вас должны быть ответы на эти вопросы заранее. Что еще важно сделать в дородовой период? Это прежде всего оценить свой опыт из детства. Если вы были старшим или младшим ребенком в семье, обратитесь, пожалуйста, к своему внутреннему ребенку и спросите, все ли у вас там нормально. Достаточно часто встречаются ситуации, когда неразрешенные с детства конфликты отражаются на собственных детях. Например, вы были младшим ребенком в семье, у вас был вообще старший жуткий террорист, он постоянно запрещал вам брать свои игрушки, он постоянно вредничал и вас подставлял. Вполне возможно, что в ссорах между собственными детьми вы будете занимать позицию младшего ребенка и говорить, что старший ты, наверное, был неправ. Если же вы, наоборот, были старшим ребенком, и у вас был младший, которому все время все доставалось, которому родители уделяли огромную кучу внимания, а вам доставались только шишки, скорее всего, вы можете точно так же проецировать это на своего младшего ребенка и в какой-то момент говорить ему: и так тебе все достается. Еще у вас есть супруг, проанализируйте опыт супруга. Иногда бывает, что супруг был старшим ребенком, а мама была младшим ребенком. И тогда вполне возможно, что при ссоре между детьми вы будете занимать разные позиции и совершенно не достигнете какой-то некой объективности в этой стороне вопроса. Поэтому дородовый период — это как раз то самое время, когда хорошо бы разобраться со своими старыми обидами.
Также посмотрите обязательно, нет ли у вас каких-то сейчас с ребенком, со старшим проблем, ярких таких выраженных проблем воспитания, потому что, безусловно, стрессовая ситуация, а рождение второго ребенка для старшего — это стрессовая ситуация. В этой ситуации, где тонко, там и рвется. Если у вас есть однозначные проблемы с границами, ребенок не чувствует этих границ, если у вас ребенок привык получать все, что он хочет прямо сейчас, то это, опять же, самое время плавно заняться изменениями в этой части воспитания. То есть объяснить границы, что можно, что нельзя. Учить ребенка ждать, учить, что не сразу можно что-то получить. У вас есть примерно там 3-4 месяца для того, чтобы очень плавно и не резко ребенка к этому подвести. Очень вам советую, хотя психологи не имеют права советовать, но тем не менее рекомендую обратить внимание на бабушек, дедушек, на других родственников. Конечно, на людей на улице вы вряд ли сможете повлиять, но на своих близких постарайтесь, чтобы они не задавали ребенку вот таких провокационных вопросов. А ты, наверное, ждешь, да, сестренку? Ты ее будешь любить, а всеми игрушками ты же будешь делиться, ты же не жадина. Постарайтесь, чтобы не было таких вопросов, потому что у ребенка это вызывает прежде всего ступор, а во-вторых, это вызывает реакцию страха за собственную собственность, извините за тавтологию. Он будет бояться, как это мои игрушки, кто-то будет забирать. Тем более, если вы до этого не обсудили вопрос игрушек. Вопрос игрушек очень нужно обсуждать. Дети до 3 лет себя полностью ассоциируют со своими игрушками, и если он не согласен ни в какую делиться, то вам все-таки придется покупать вторые игрушки, может быть, даже какие-то одинаковые. Но с детьми старшего возраста вы можете его поставить, в принципе, перед фактом, что, дорогой мой любимый сыночек, скоро у нас родится второй ребенок, и у тебя пока есть время отобрать какие-то игрушки, которые будут только твоими. Смысл здесь какой? Что вы общую массу игрушек делите на игрушки для только младшего, игрушки для только старшего, и оставшиеся — это общий такой фонд игрушек. В процентном соотношении это примерно 80% общего и 10% у каждого. Но при этом не забывайте именно эти части игрушек защищать. Обязательно проговорите про технику безопасности. Наверное, это надо было говорить первым пунктом, потому что это очень-очень важно. Чаще всего у родителей возникают обиды на старших детей, потому что как же ты не понял, как ты это сделал, почему ты не додумался, что так делать нельзя. Он просто не знал. Некоторые вещи мы думаем, что они понимают, само собой разумеется, они не понимают. Обязательно надо проговорить, что ребенка нельзя там дергать, что нельзя ему засовывать пальцы в глаза, что нельзя дергать за уши. Ну, если у вас погодки, то здесь, конечно, можно поговорить, но требовать какой-то разумности не имеет смысла. Тут нужно только физически останавливать. И никогда не оставлять погодок с младенцами. Физически нужно отгораживать и не давать ребенку ни в коем случае делать из младенца куклу. Безусловно, к технике безопасности я отнесу еще подготовку к дому. Подготовку дома, квартиры, того места, где ребенок будет жить. Дело в том, что к первому ребенку мы обычно очень тщательно готовимся. У нас еще, как правило, нету дома Лего-Сити. К рождению второго ребенка дом завален игрушками разного размера. Обязательно, ну опять же, если у вас погодки или маленькая разница, здесь это полностью на вашем контроле. С более старшими детьми нужно опять же также заранее проговорить, на какой территории он будет играть в свое лего. Обязательно порепетировать, как он будет это убирать. Это очень серьезные вещи, мелкие детали не должны быть в доступе младенца. Еще одним важным аспектом до родового периода подготовки — это логистика. Логистика семьи, перераспределение обязанностей, потому что жизнь теперь не будет такой, как она была с одним ребенком, и нужно понимать, кто какие обязанности будет выполнять, кто будет возить ребенка на какие-то занятия. Если у вас маленький ребенок и по-прежнему к нему нужно вставать ночью, то лучше всего эту функцию перераспределить папе.
передать ее, потому что вам будет, как маме, очень сложно вставать сразу к 2 детям. Вообще, это самое благоприятное время для того, чтобы поговорить с супругом о том, что его помощь очень нужна. Если до этого он не был включен в семью, то сейчас самое время. Самое время для того, чтобы включились в семью бабушки, дедушки. Обязательно, чтобы какая-то доля самостоятельности прививалась старшему. Самое время разгружать маму. Это действительно так. Обязательно посмотрите, какую помощь вы бы хотели получать от родственников. Чаще всего проблема этого периода – это ожидание. Мама ожидает, что все поймут, что ей сложно, что ей тяжело, но нет, этого не происходит. Маме нужно четко, конкретно формулировать свои мысли, какую помощь от кого она хочет получить. Не забывайте об этом. Обязательно обратите внимание, что, казалось бы, вроде как рождается 2-й ребенок, и маме все понятно, уже же есть 1-й, но тем не менее нагрузка, увеличивающаяся на маму, недостаток помощи со стороны и огромная требовательность к себе, потому что я же справлялась с 1, ничего страшного, с 2 справлюсь. Как правило, приводит к выгоранию, и послеродовые депрессии со 2-ми детьми тоже нередкое явление, поэтому постарайтесь максимально делегировать все то, что вы можете делегировать. Нередким явлением, что в последние недели перед родами старший ребенок становится невыносимым на требования внимания с вашей стороны, и это нормально. Это первый шаг к регрессу, который неизбежен практически в первые недели после родов. Этот регресс связан с тем, что ребенок чувствует, что все, вот оно уже на грани, все меняется. И чаще всего этот регресс выглядит как откат в каком-то навыке. Как правило, туда попадает самый последний навык, которым ребенок овладел. И для того, чтобы он у вас не откатился, например, в какой-то очень нужном бытовом вопросе, вы можете как раз-таки в дородовой период чему-нибудь ребенка научить. Каким-нибудь интересным 2-3 вещам, я не знаю, завязывать, может быть, шнурки, я не знаю, то, что вам потом, откатившись, не помешает, что ребенок уже этого не умеет. Это очень важно, потому что, как правило, откатываются в очень серьезных вещах, например, в самостоятельном засыпании, более младшие дети в горшок, как правило, попадают в откат. Начальная школа, например, он перестает сам делать домашнее задание или собирать портфель. В общем, обязательно озаботьтесь каким-нибудь новым умением вот в этот подготовительный период для того, чтобы откат не сильно ударил по вашим бытовым ежедневным каким-то вещам. Значит, обязательно проверьте. Очень полезные 3 навыка, которые у ребенка, если их нет, можете как раз им научить. Если уж откатится, то откатится, а может быть и нет. 3 навыка, которые очень полезны, когда у вас появляется 2-й ребенок. Это умение ждать, это умение просить словами, четко выражать свои пожелания, и умение считывать какой-то минимальный хотя бы набор эмоций, которые испытывают родители. Значит, относительно того, чтобы учиться ждать, обязательно посмотрите по нормам, какие понятно, что вы не можете от 3-летнего ребенка ожидать, что он полчаса будет сидеть тихо. Конечно, последите за нормами. Вам поможет таймер, поможет песочные часы, хорошо работают. Можно включать какую-то песню и говорить: вот эта песня сейчас доиграет, и тогда я к тебе подойду. Учите выражать свои желания. На самом деле это тоже навык, которому, оказывается, надо учить, и не всем родителям это очевидно. Вы можете это показывать через себя, собственно, как и эмоции. Для того, чтобы ребенок научился считывать эмоции, вы должны ему сообщать о своих эмоциях. Я сейчас злюсь. Вот так твоя мама выглядит, когда она злится. А вот так вот она улыбается. А вот здесь вот она счастлива. Постарайтесь акцентировать на этих вещах внимание. В будущем это действительно снизит количество нескольких конфликтов, умение ждать, выразить свое словами и умение считывать эмоции важно. Обратите на это внимание.
Значит, еще хочу очень акцентировать внимание на таком понятии, как положительное подкрепление. Нам очень часто кажется, что хорошее поведение ребенка – это само собой разумеющиеся вещи, и нечего его за это благодарить. Нет, если ребенка вы учите ждать, и вдруг оказалось, что он посидел 10 минут спокойно, скажите ему за это спасибо. Скажите прямым текстом: сынок, так здорово, что ты смог посидеть, спасибо тебе большое. Это очень важно. Конечно, если он вдруг зашумит, и вы скажете: не шуми, нельзя так шуметь, это тоже поможет. Но положительное подкрепление сработает значительно лучше. Очень интересный такой способ поднять настроение собственному ребенку я прочитала в книжке «Дети в семье» Екатерины Бурмистровой, и на самом деле мне очень сильно помог этот метод со старшим ребенком. Называется это «Карман фокусника». Его тоже надо подготовить заранее, лучше даже за месяц до родов, потому что последний месяц вам вряд ли удастся побегать по магазинам. Это 5-10 каких-то приятностей, каких-то мелочевок, которые вашего ребенка порадуют. Вы сами знаете, что любит ваш ребенок, поэтому здесь я могу я не знаю, может быть, ручка с каким-нибудь интересным героем, который он любит, мыльные пузыри, может быть, какие-то машинки, которые копит ваш сын. В общем, все что угодно. Каких-то 5-10 вещей, которые вы будете держать в зоне доступа, например, что-то в машине, что-то у себя дома. Для чего это нужно? Ребенок, естественно, первые 6-8 недель будет в стрессе. Принимается и этот как факт. И бывают такие моменты, особенно когда происходит смена каких-то состояний, например, нужно встать, переодеться и выйти на улицу. Вот в этот период очень часто возникают вот эти «не хочу», это какая-то истерика, что-то еще. Именно в этот момент можно подсластить вот этой конфеткой эпизод, который явно вызывает не у всех хорошие эмоции. Это не какое-то баловство, нет, это просто помощь своему близкому. Плюс я на самом деле сторонник того, чтобы старший ребенок на рождение младшего получал какой-то подарок. Для чего это нужно? Причем, чтобы это был какой-то большой подарок, такой, который он прям давно хотел. Смысл здесь в чем? Что когда вы уезжаете в роддом, ребенок испытывает волнение, что он не с мамой, особенно если это был очень мамский ребенок. Таким образом, приезжая домой с подарком, вы, во-первых, минимизируете эту память о том, что мамы не было, а во-вторых, вы создаете от того, что ребенок второй, младший, прибыл домой, с каким-то таким радостным эмоциональным событием, поэтому не скупитесь, купите какой-то красивый подарок, украсьте квартиру, купите торт, сделайте из приезда домой максимально праздник, для того, чтобы у ребенка, мозг наш так устроен, чтобы когда он вспоминал, что когда приехала домой сестренка, было весело, здорово и задорно. И, конечно, возвращаясь к списку книг, читайте с ребенком книги в этот период обязательно про пополнение в семье. Это поможет найти те волнующие места, которые есть у вашего старшего ребенка. И в праздничный момент мы приходим с младенцем домой, и теперь у нас начинается уже адаптационный период. Длится он, как правило, 6-8 недель. Учтите, что с вашим старшим в эти 6-8 недель может происходить все, что угодно, могут происходить любые откаты, будьте ко всему готовы. Это может возобновиться какие-то старые проблемы, с которыми вы уже разобрались. Будьте терпимы, и это все лечится на самом деле терпением и вниманием. 6-8 недель дайте себе срок, что вы будете максимально сдерживаться по отношению к старшему. Значит, что здесь может являться самой большой ошибкой? Это действительно очень важный момент. Чаще всего мы думаем, что можно старшего отправить к любимой бабушке или им займется любимая няня. Нет, на самом деле, когда рождается младший, семье обязательно в этот адаптационный период нужно пройти все вместе. Любые бабушки, няни, любая сторонняя помощь, она появляется только тогда, когда мама понимает, что она справляется с 2 детьми. Для чего это важно? В этот период у мамы формируется двуканальное внимание.
И для того, чтобы оно сформировалось, обязательно нужно, чтобы дома было 2 ребенка. Иначе, если вы отправляете старшего, это прежде всего травма для старшего, потому что это изоляция из семьи. А во-вторых, семья ничем не меняется. Она как и была семьей с одним ребенком, она так и будет семьей с одним ребенком. Поэтому, пожалуйста, постарайтесь максимально в это время, насколько бы тяжело вам это ни давалось, все-таки не изолировать старшего ребенка, как бы вам ни думалось, что это очень будет для него полезно. Исключением, конечно же, исключением в этом вопросе составляют какие-то тяжелые роды, тяжелые последствия для женщины или для младенца. В этой ситуации, конечно, нам с вами не до адаптации. Здесь стоит вопрос просто об обычном банальном выживании. Но если все в норме, пожалуйста, постарайтесь пройти этот адаптационный период вместе. Обязательно в этот период соблюдать режим дня. Если у вас вносились какие-то изменения, и в дородовой период вы уже как-то подстраивали свою жизнь под появление младенца, не меняйте режим дня. Дети достаточно до взрослого возраста любят режим, они любят предсказуемость, и для более маленьких детей предсказуемость — это снижение тревоги. То есть, когда они четко знают, что зачем происходит, у них нет повода тревожиться, волноваться и не понимать, что вообще такое вокруг. Поэтому соблюдайте режим дня. Было бы неплохо, если у папы окажется такая замечательная возможность на первые дни после прихода младенца домой взять отпуск 7-14 дней. Лично в моем опыте папа у нас брал отпуск на время, когда я была уже в роддоме. Это очень помогло сыну пережить наше с ним расставание. Поэтому, если есть возможность у папы брать отпуск, пусть он его берет. Исключение составляет ситуации уже какого-то закостенелого конфликта в семье. Безусловно, это только обострит ситуацию. Либо, если есть такая категория мам, которые категорически не приемлют вмешательства пап в хозяйство и воспитание детей, здесь, скорее всего, этот случай тоже не пройдет. Но это прекрасное время для семьи, плюс старший ребенок вас будет воспринимать это как какой-то отпуск, отдых, еще что-то. Поэтому не думайте, что это какое-то бесцельное отщепление от отпуска дней. Нет, это очень важный период, который поможет вам всем адаптироваться. Значит, самые большие, как мы с вами говорили, страхи. Про любовь, страх любви уходит на второй план, потому что вы понимаете, что любовь, как вам все и говорят, она множится, она не делится, она множится. Но здесь есть опасный момент, который я тоже хочу вас предостеречь. Наша гормональная система устроена таким образом, что она защищает наше потомство, и родившийся ребенок, он самый невероятно милый, замечательный и вообще обаятельный и чудесный для мамы. И когда мама с этим солнышком и лучиком света приходит домой, ее любимый старший вдруг превращается в какого-то просто розового большого слона. Это какой-то мальчик, или девочка, которые ходят, что-то от нее хотят. Это происходит не у всех. Но если вдруг у вас этого произошло, не пугайтесь. Это ваша гормональная система. В этот момент надо включить осознанность и просто напоминать себе о том, что мой старший ребенок — это тоже ребенок. Он любимый ребенок, я его хожу, обнимаю и говорю о том, как я его люблю. Не пугайтесь, что старший вдруг резко станет для вас слишком взрослым, а младенец будет просто светом в окне. И вообще постарайтесь, на самом деле, несмотря на то, что действительно и вам, и младшему ребенку очень нужны вот эти моменты обоюдного интимного восхищения с младшим ребенком, постарайтесь это делать не на глазах у старшего. Именно поэтому в этот период очень важно, чтобы у вас возникали разные сочетания времяпрепровождения, для того, чтобы мама была одна со старшим, мама была одна с младшим, папа был отдельно со старшим, отдельно с младшим, чтобы мама была с 2 детьми, папа был с 2 детьми, чтобы вы были все вместе. Эти сочетания помогут друг от друга прежде всего отдыхать, плюс у мамы высвободится время, и плюс у каждого будет насыщение общением друг с другом.
Здесь тоже мы говорили с вами про страхи, и вот уже проговорили про любовь, оно действительно, сам вопрос этот исчезнет. Время и внимание, как мы говорили, оно решается путем делегирования разных вопросов другим членам семьи, помощи извне. И последний, самый большой страх касался ревности и агрессии среди детей. Нужно здесь говорить особенно, что ревность и агрессия — это совершенно нормальные человеческие чувства. В них нет ничего криминального. Вопрос только в том, что ребенка нужно учить правильно и неагрессивно выражать эти чувства. Это тоже навык, который требует от нас обучения. Для того, чтобы ребенок в приемлемой форме выражал ту же ревность и агрессию, мы должны научить его проговаривать. Я сейчас злюсь. Мне не понравилось, что младший меня дернул. Я не хочу, чтобы брали мои игрушки. Потому что, как правило, когда мы находимся в состоянии, что нас кто-то не понимает, у нас включается первая сигнальная система, и, как мы все уже это знаем, она подразумевает «бей, беги» или «впадай в ступор». Поэтому ребенок, как правило, начинает бить. В общем, это как раз подспудные вещи для агрессии и ревности. Проследите, агрессия бывает тоже двух планов в данном случае. Бывает открытая агрессия, когда ребенок бьет, ругается. И, как правило, даже это неплохая агрессия, потому что вы прежде всего видите, с чем вам надо работать. Например, если ребенок никак не может договориться по поводу игрушки, здесь мы просто подтягиваем навыки общения. Если он не может застопорить свою агрессию, которая из него льется, мы его учим методом стабилизации. Значит, и плюс хорошая агрессия чем хороша? Значит, у вас в семье нету запрета на выражение негативных чувств. Это тоже очень важный момент. Бывает агрессия второго плана, она часто переходит в аутоагрессию, когда ребенок начинает агрессировать на себя. И здесь мы уже как раз имеем дело с тем, что родители часто не замечают, что это происходит, либо ребенок сильно агрессирует где-то вне семьи. И этот момент требует определенной внимательности, потому что иногда это уходит совсем уже в такие запущенные случаи, а иногда уходит в психосоматику. Постарайтесь просто последить, нету ли как-то какого-то такого поведения, которое у вас вызывает какой-то непонятный вопрос в голове. Последите. Так же, как и ревность. Ревность, она бывает открытая, когда ребенок прямо выражает, что что такое ревность? Это комплекс страха, обиды, какой-то даже беспомощности. То есть, на самом деле, ревновать он может в открытую. Здесь тоже достаточно просто все. Вы работаете с проговариванием, что вы уделяете внимание, вы проговариваете, что вы ребенка любите. Бывает скрытая ревность, и вот здесь я тоже обращаю ваше внимание, что она выражается в такой, знаете, огромной любви. Даже мама иногда приходит и говорит: вы знаете, я не ожидала, но старший просто в восторге от младшего, он так помогает мне и все время ходит, зацеловывает его и говорит, что очень-очень любит. Такое бывает, но иногда за этим скрывается как раз-таки скрытая ревность. Таким образом, таким хорошим поведением, что ребенок такой хороший старший брат или старшая сестра, ребенок привлекает внимание родителей, которые его не достает. Но учтите, что это очень огромная нагрузка на нервную систему. Это все может выражаться в плаксивости, то есть вы можете это заметить, что он вроде как и очень любит, но при этом, если у вас у ребенка присутствует плаксивость, обидчивость, переутомляемость, это также может уходить в психосоматику. Обратите на это внимание, скорее всего, это скрытая ревность. Что мы делаем с агрессией и ревностью? Мы ни в коем случае не запрещаем испытывать эти чувства. Как я уже сказала, вы их называете. Если ребенок сам не называет это, вы называете это за него. Ты злишься, тебе сейчас не понравилось, что я занималась младшим ребенком, а тебе хотелось бы, чтобы я занималась тобой. Проговаривайте эти чувства. Вы не делаете запрета на чувства, вы делаете запрет на неадекватное выражение этой агрессии и этой ревности. И для того, чтобы этого не было, вы учите ребенка, как я уже сказала, в приемлемой форме выражать свои эмоции. Значит, что может еще интересно происходить? Это очень частое явление. Старший ребенок начинает играть в ролевые игры, что он тоже малютка, что он тоже младенчик. Имеют случаи место быть, когда 8-летний ребенок начинает дома ходить с соской, например.
Это все достаточно частые проигрывания, не пугайте их, не пугайтесь, ни в коем случае не ругайте за это ребенка. Давайте в этих ситуациях несколько раз проиграть этой ролевой игре. Но здесь важен один момент. Если ребенок решил, что он младенец, значит, вы его укутываете, вставляете соску в рот и говорите: все, ты лежишь, и тебе больше ничего делать нельзя. Тебе нельзя есть яблочко, потому что младенец не кусает и не жует. Тебе нельзя смотреть мультик. Тебе нельзя со мной разговаривать, потому что младенцы не говорят. То есть сделайте ребенку полное погружение, без агрессии. Это все происходит в игровой форме, и вы должны включиться в эту игру. Естественно, найдите на это силы. Если вы сейчас понимаете, что вы не сможете в это играть, лучше чуть-чуть перенесите. Значит, соответственно, ребенок, проиграв так несколько раз вот эти ролевые игрушечки, он поймет, что, в общем, это не очень интересно. В эти моменты, да и вообще почаще, напоминайте ребенку, как здорово быть взрослым, как здорово быть в его возрасте. Вот можно даже вот прямо говорить: посмотри, Данька, ты можешь сейчас побежать по лужам побегать, а Петька вон лежит в коляске, ничего не делает. Ты можешь вон пойти себе сок налить, можешь включить мультик, можешь конфету съесть, а он ничего не может. Давай, наоборот, его пожалеем, что вот он лежит и, собственно, ничего сделать не может. Чем чаще вы будете напоминать ему о плюсах своего возраста, чем чаще вы будете вот эти расширять привилегии, например, опять же, вы можете говорить о том, что мы можем с тобой сходить в театр, а он не может. Расширяйте эти привилегии, и тогда вот эти ролевые игры, они уйдут сами собой. Главное, не делайте серьезных акцентов на этом. Ни в коем случае не стыдите ребенка, что он тут захотел соску, и уж тем более не рассказывайте и не жалуйтесь это кому-то вне членов семьи. Теперь давайте поговорим, чем же мы на самом деле можем прямо помочь нашему старшему ребенку. Прежде всего, никогда не обижайтесь на него, потому что часто родители ждут вот это вот понимания с его стороны. Например, до 7 лет у ребенка вообще нет соотношения с эмоциями и чувствами других людей. Он их, в принципе, в расчет не берет. Это настолько эгоцентричная такая система у него, что ждать того, что ты даже должен был понять, что нельзя кричать при ребенке, это не работает. Вы должны четко сказать ребенку, что вот это мы делаем, вот это мы не делаем. Этим вы очень поможете ребенку, если дадите ему определенные какие-то правила поведения. Обязательно можете показать детский архив ребенка. Это очень хорошо работает с детьми. Покажите видео, фото, рассказывайте ребенку, что ты точно так же не мог ходить, ты точно так же ползал, ты точно так же везде лез, ты точно так же разрушал постройки, только это были папины документы. В общем, это очень сильно сближает старшего с младшим, как понимание того, что, собственно, я сам тоже это все прошел. Обязательно демонстрируйте и проявляйте любовь к старшему. Не стесняйтесь в выражении своих чувств. Нет такого понятия «залюбить ребенка». Ребенка можно избаловать отсутствием границ. Любовью и выражением любви вы никогда не избалуете ребенка. В среднем уже такой доказанный факт, что человеку нужно не меньше 8 обниманий в день. Понимаете, это касается и детей. Постарайтесь просто обнимать. Можно это придумать как веселую игру, чтобы ребенок старший считал количество обниманий в день и контролировал, сколько раз за день вы обнялись и сколько еще осталось. Обязательно поддерживайте активность прежней жизни ребенка. Это тоже важный момент. Если у вас было 5 кружков и 7 посиделок с друзьями, то заточать ребенка в 4 стенах только потому, что родился младший ни в коем случае не следует. Вообще, первый год жизни младшего ребенка, он очень подвижный в плане того, что его можно везде включать в жизнь семьи. Ребенок может спать и в машине. Это все вопрос организации вот этого вот пространства, организации ваших моментов передвижения. Просто заранее подумайте об этом, если у вас действительно была очень активная жизнь у старшего. Можно поиграть в игру такой, знаете, почетный помощник. Это очень любят дети, там, лет до 7 очень любят. Когда только старший может переносить подгузник, но ни в коем случае не уносить грязный. Вот эту вот почетную функцию «унеси грязный подгузник», пожалуйста, не передавайте ребенку. Это исключительно ваша неприятная ответственность за это. А вот чистый можно принести. Вот только он приносит, и они очень любят вот такие вот какие-то задания, которые закреплены за ним. Что еще тоже можно
можно рассказать старшему ребенку, вы очень этому поможете, потому что если мы рассказали про 1000 запретов, что делать с младенцем нельзя, не забудьте рассказать про 101 тысячу, что делать с младенцем можно. Можно, чтобы старший строил рожицы младшему, это, ну, понятно, что это не месячному ребенку чуть постарше, но это очень забавляет детей. Может поиграть, что старший зеркало подражает мимике младшего. Можно поиграть с фонариком, оговорив, что фонариком нельзя светить в глаза, поиграть по ладошке, где ладошки, где коленочки. Вообще расширяйте арсенал возможностей вашего старшего ребенка, и чем больше он будет в таком контакте приятным с младшим, тем меньше будет вот этих поводов для ревности и агрессии. Они тоже будут, их невозможно избежать, но когда вы научаете ребенка каким-то навыкам, он становится сам более уверенный и может какое-то время занять вашего младшего ребенка, а вам, опять же, высвободится время. Но еще раз скажу, что никогда не оставляйте погодок наедине, вообще никогда. И чего обязательно надо избегать, ну, ошибки, которые мы совершаем, наши родительские ошибки, это гиперответственность у старших детей, потому что мы возлагаем на них ответственность, которая им не посильна. Иногда можем оставить там 6-летку 2 минуты приглядеть, а что-то случится, и у многих детей это потом появляется травма, что я что-то такое сделал с младшим. Нет, берите эту ответственность на себя, вы не должны ни в коем случае винить старшего в том, что что-то случилось с младшим. Что еще мы можем, чем еще мы не должны путать злой умысел и неосторожность. Это тоже частое явление, когда мы вдруг начинаем ругать старшего просто за то, что он что-то сделал неосторожно. Именно об этом мы говорили, про технику безопасности, и четко старайтесь разделять, сделал это ребенок специально или это получилось все случайно. Чего еще нужно постараться не делать? Не задавайте провокационных вопросов. Вот не надо спрашивать: ну ты же должен любить брата, или ну ты же сильно любишь брата. Ну вполне возможно, что он еще вообще не понял, любит ли он брата. Он может говорить это, но это, знаете, как вот скороговорка или стишок. Ему сказали, что он должен любить брата, а он еще не понял. К сожалению или к счастью, но это такая вещь, она и с отцами точно так же. У матери идет бонусом, как правило, тоже не у всех, случаются разные случаи, но бонусом идет материнский инстинкт. Что касается братьев и сестер, что касается отцов, здесь очень пропорциональна зависимость, насколько вкладывается физически, материально, временные затраты. Чем больше отец или братья и сестры коммуницируют с ребенком, тем больше вот эта вот теплота и отдача. Поэтому помогайте старшему коммуницировать с младшим. И еще один такой бывает момент, когда семья начинает делить детей на папиных и маминых. То есть вот он на меня похож, он мамин, а это папин. И это очень такая опасная ситуация, потому что, как правило, в какие-то конфликтные моменты могут возникать вот эти коалиции, которые в далекой перспективе не очень хорошо отразятся на жизни вашей семьи. Значит, чем вы можете помочь, собственно, себе? Это тоже очень важный момент, потому что, как мы все прекрасно понимаем, что жизнь и нормальное такое настроение семьи очень зависимо от состояния мамы. Это достаточно частое явление. Если мама выгорела, то все вообще в доме караул. Поэтому, как я уже говорила, обязательно постарайтесь максимально делегировать все, что можно делегировать. Обязательно снизьте планку, хотя бы на вот этот первый адаптационный период после рождения. Снизьте планку, полы не обязательно должны быть супер чистыми, и книги стоять в ряд. Пожалуйста, пожалуйста, дайте себе как можно больше времени для отдыха. В зоне риска находятся мамы близнецов и мамы погодок. Я очень искренне советую в этот период вот этого первого года, когда погодки требуют просто колоссального, как и близнецы, внимания,
выходите гулять перед вечерними ритуалами. Вот честно, пусть папа приходит, а вы на 15 минут на улице. Потому что вечерний ритуал с погодками-близнецами — это тот еще, значит, конкурс успеваемости и, соответственно, тоже выматывает очень сильно. Поэтому выходите, не стесняйтесь, вообще просите помощи. Ничего нету зазорного в том, что вы поможете себе отдохнуть за счет того, что попросите помощи у кого-то. Я забыла сказать чего нельзя делать никогда с двумя детьми, не сравнивайте их. Вот забыла, хочу точно об этом упомянуть. Не сравнивайте детей никогда, ни между собой, ни в принципе с кем бы то ни было. Очень у родителей, конечно, такое: ой, а ты помнишь, а в год-то тот еще не ходил, а этот-то в 2 уже он сколько говорил. Постарайтесь этого не делать. Даже если очень хочется, выйдите вместе вдвоем в кафе и обсудите. При детях не надо. И вообще старайтесь не сравнивать ни с ровесниками, ни с соседями, ни с кем из близкого окружения, и себя не сравнивайте ни с кем. Постарайтесь смотреть на свой предыдущий опыт и обращать внимание ребенка в том числе на это же. Вот ты вчера не умел, а сегодня умеешь. Собственно, это, как я уже сказала, относится и к вам. Не соревнуйтесь с другими мамами, не надо устраивать конкурс лучшей мамы месяца. Вам важно сейчас отдыхать, важно находить время для вдохновения, гулять. Эмоциональное состояние стабильности поможет вам действительно во многих вопросах, когда старший ребенок вдруг включил истерику или младший кричит без перебоя. Именно ваше эмоциональное состояние поможет в этой ситуации справиться. Еще отдельно скажу про то, что нужно сообщать о своих чувствах. Обязательно говорите супругу о том, что вы устали, о том, что вам сейчас срочно надо выйти на улицу и погулять. Не терпите эти моменты, потому что уход в депрессию — это очень тяжелое состояние, и, к счастью, оно может легко решаться, если это не медикаментозные вещи, оно может легко решаться вот такими простыми превентивными мерами. Что касается семей с 3 и большими детьми, хоть и тема у нас рождения 2-го ребенка, все то же самое относится к 3-му и последующим детям. Просто ту же помощь, которую мы оказывали нашему старшему, мы оказываем среднему ребенку. Здесь особое внимание прошу обратить, что средние дети, как правило, оказываются в очень подвешенном состоянии, потому что старший, как он был, так он и остается старший, он свои привилегии никому отдавать не собирается. Младшенький рождается нашим светом в окошке, а средний в этот момент начинает искать свою нишу. И с ним происходит все то же самое, что происходило со старшим, когда он был маленький. Пожалуйста, обращайте внимание на этот момент. Какого бы возраста у среднего ребенка не было, это очень важный факт. Таким образом, я еще раз призываю вас отдыхать в первые месяцы, стараться находить силы на решение всех откатов ребенка, постараться максимально в первые дни после родов не передавать ребенка другим родственникам. Это очень важно для того, чтобы вы научились функционировать в новых условиях. Спасибо вам большое за внимание. Я надеюсь, что информация была вам полезна. Если у вас есть вопросы, обязательно пишите их в комментариях. Посмотрите список книг для подготовки детей к пополнению в семье. А я желаю вам продуктивной подготовки, хороших родов и наилучшей адаптации к новому этапу жизни вашей семьи. С вами была Александра Ястребова, психолог, консультант детско-родительских отношений. До новых встреч. Спасибо за внимание.